Добрый день, дорогие пекари! Сегодня у нас новый рецепт. Вот такой красивый, пузатый, классный хлеб. Он необычный. Дело в том, что при выпечке этого хлеба я использовала черствый хлеб от предыдущей выпечки, вернее сухари. Он необычный, очень ароматный, очень вкусный. Давайте приступать. Сегодня делаем хлеб с добавлением сухарей. Это обычные хлебные сухари с предыдущей выпечки. Я посушила хлеб и смолола сухари в блендере. Хлеб будет на первом сорте пшеничной муки. Еще я добавлю сливочное масло. И, конечно же, 100% влажности закваска пшеничная. Вот как раз она у меня подошла. Я буду делать 2 хлеба. Если вам нужен один, то уменьшайте количество. 190 граммов закваски. Добавляю ледяную воду. Заранее бросила сюда кубики льда. 600 граммов воды. 80 граммов сухарей. 800 граммов муки первого сорта. Добавлю 30 граммов сахара. 16 граммов соли. И 80 граммов сливочного масла. Устанавливаю на миксер насадку крюк. Включаю на малую скорость, начинаю замес. О стадиях замеса в машине я рассказывала отдельно. Посмотрите видео, оставлю ссылку в описании. Замесила тесто, переложила в миску, смазанную растительным маслом. И нужно дать ему брожение 2 часа при комнатной температуре. Сейчас плюс 22. Каждые 20 минут я буду тесто складывать. Сейчас сложу первый раз. Берем от себя, подтягиваем. За счет присутствия сухарей оно довольно рыхлое, поэтому сильно не тянем. Тянем аккуратно и складываем. Все, оставляю на 20 минут. Прошло 2 часа. Как я уже сказала, каждые 20 минут я делала растягивание и складывание. Сейчас делаю последний раз, смачиваю руки. И слегка смоченными руками тяну тесто. Видите, за это время оно приобрело эластичность, хорошо тянется. Можно получше потянуть, только не рвите. Складываем. И еще с 2 сторон. Нужно придержать рукой. Чтобы тесто не липло к рукам, смачивайте руки водой. Сложили. И теперь переворачиваю тесто, слегка подкатываю. Укладываю его на брожение в миску. И дальше я поставлю бродить его в холодильник. В холодильнике температура должна быть в пределах от 5 до 7 градусов. Можно чуть-чуть выше, ниже 5 нежелательно. Я оставлю это тесто бродить в холодильнике на ночь. Это примерно 10-12 часов. Завтра продолжу с ним работать. Тесто пробродило в холодильнике 12 часов. Смотрите, какое стало хорошее, высокое. Сейчас сделаем предформовку и формовку затем. Буду делить на 2 хлеба, как я уже сказала в самом начале. Чтобы тесто легко отделялось от краев, лучше всего пройтись вот таким вот скребочком. Вообще инструменты, конечно, очень важны. Выкладываем тесто. Красивое, пышное. Разделяю тесто на 2 части. Для точности хорошо бы взвесить. Все, разделила тесто на 2 равные части. И дальше, как всегда, на предформовке все срезанные части нужно завернуть вовнутрь. Убираем лишнюю муку, чтобы у нас тесто не скользило. И натягивая на себя, вот сейчас у меня тесто скользит. Натягивая на себя, округляем в шар. И оставляю их полежать, расслабиться минут 10-15, потом будем формовать. Готовим корзинки для расстойки. Прошла отлежка, сейчас будем формовать наши хлебушки. Готовим корзинки.
Напоминаю, как ухаживать за корзинками. Я оставляю муку от предыдущей выпечки, чуть-чуть стряхиваю и каждый раз добавляю муку. Я их не мою, не стираю, просто стряхиваю муку и высушиваю. У меня есть об этом отдельный сюжет, посмотрите, я оставлю ссылку в описании. Сейчас припыляем корзинки мукой и будем формовать. Подпыляю чуть-чуть стол, подпыляю на поверхность заготовки. Оп. Напоминаю, что при формовке мы не путаем верх и низ. Верх у нас остается верхом. Когда мы переворачиваем, он оказывается снизу. Дегазируем заготовку и формуем любым способом, который вам нравится. Я люблю пеленание и обычно формую им. И сейчас сделаем то же самое. Все запечатала. Дальше дорабатываем края, залепляем. И я хочу, чтобы у меня хлеб был с минимальным мучным налетом на поверхности, а лучше без него. Поэтому я укладываю заготовку швом вниз и формую точно так же второй. Тесто у меня из холодильника, это значит, что подъем его по времени будет чуть-чуть дольше, чем при теплом брожении теста. То есть не 1,5-2 часа, а может быть 2,5-3 часа. Но в любом случае надо наблюдать, смотреть за подъемом, запоминаем его объем в этой форме. И при увеличении в 1,5-2 раза пора выпекать. И не забывайте, что заранее нужно разогреть духовку. Все, сейчас накрываю бахилами. И оставляю на расстойку при комнатной температуре. У меня сейчас плюс 22,5 градуса. 2,5 часа была расстойка. Смотрите, как хорошо он поднялся. Буду выпекать в гусятнице под колпаком на бумаге пекарской и буду высаживать на мокрую руку. Это все для того, чтобы корочка была с небольшим налетом мучным. Вернее, даже без него. Выкладываю на руку и тут же опрокидываю на бумагу. Сюда буду ставить гусятницу. Сразу подготавливайте себе рабочее место, чтобы вам не суетиться с горячей посудой. Расставила заготовку в тепле при комнатной температуре, поэтому резать ее будет нелегко. Протягивайте лезвие по поверхности. Теплое тесто, оно тянется за лезвием. Люблю печь в гусятнице, наилучшие результаты получаются. Сбрасываем хлеб. Пользуйтесь защитными перчатками. Хлеб у меня готов. Смотрите, какой красивый, румяный, высокий, пышный. Заплыл немного разрез, но это из-за того, что я добавляла масло, в том числе из-за того, что я добавляла масло в тесто. У меня есть отдельный сюжет, роль масла в хлебе. Масло делает мякиш более нежным, клейковину более мягкой, и за счет этого мы не получаем натяжения и не поднимается гребень, и возникает вот такой вот разрез. Но в любом случае раскрытие красивое. Сейчас дам ему полностью остыть, разрезать будем позже. Хлеб у меня полностью остыл, давайте разрежем. Очень мягкий. Смотрите, какой классный. Хлеб замечательный, очень мягкий, очень ароматный. Интересный у него вкус и запах. Дело в том, что сухари служат улучшителем. Они и улучшают брожение, и текстуру теста, и дают дополнительный аромат хлебу. Очень интересный рецепт. Попробуйте его, я думаю, он вам полюбится. Подписывайтесь на мой канал. Давайте с вами продолжать печь и испечем еще много всего интересного.